друг, это я. Ты спросишь, кто? Душа твоя! Ты много обо мне слышал, ой, как мало слушал меня. Я поведаю тебе о великом выборе, который ждет каждого смертного, живущего на этой бренной земле. Выборе между добром и злом, тьмой и светом, любовью и ненавистью. Ангелы и демоны стоят за спиной! Выбор твой! Выбор твой. И он не проснулся, его закусали дикие пчелы. Ну что, братья славяне, давайте заставим